Мария Олеговна. Всем привет. Котлеты делаются, и котлеты еще вон жарятся. Вот пойдем, дорога пройдет через наш мостик. Умка уже возле реки сидит, смотрит. Здесь поводка гуляет. Коттерен. Ох, ой, какой красавчик. Вот такая церковь в Нившере, она новая, храм такой. Прогулки, белые ночи, так сказать. Сегодня прогуляемся по селу, вспомним молодость, как мы гуляли. Погуляем вместе. Всем доброго дня, друзья. Я сегодня с утра на кухне, потому что сегодня праздник Троица. И мы с Машей хотели прогуляться до речки, не знаю, получится или нет, что-то облака собираются на небе. Я и Юмка, и Маша просто пешочком собрались до речки прогуляться. А до этого Маша что-то затеяла котлеты, уже фарш накрутила, и еще сейчас будет делать котлеты. Я просто включился, чтобы поснимать там. Зажгла свечку, почитала молитвы и, так сказать, праздник. И еще к вечерам она хочет съездить в церковь. У нас почему-то служба сегодня 3 часа. Ну, вечерняя служба. И хочет в церковь. Я не знаю, я бы тоже хотела съездить, но не знаю. Наверное, не получится уже сегодня именно. Как-нибудь потом в другой раз надо съездить отдельно. Хороший день такой. Можно завтра. Завтра же тоже праздник. Это. Да. Можно завтра или в другой какой-то день. Ладно, я вкратце эту канитель не стал уже снимать. Там мясорубка, шумы, там фарш крутит как. Фарша есть. Сейчас Маша быстренько слепит котлеты, и мы сходим, прогуляемся. Я, Умка и Маша. Ну, сегодня точно у меня камера будет трястись. Вон Мария Олеговна. Всем привет. Делает котлетки. В котлетах секрета ничего нету. Фарш свой из мяса, так сказать, домашней скотины. Свиной фарш и сухари, там хлеб и что там. Соль, перец, приправа. Ну, как обычно в котлетах. На это не суть важно, потому что сегодня видео не о котлетах, а как мы просто проведем вот этот день, постараемся показать сегодня. Вкратце, такими короткими включениями. Вот так. Котлеты делаются, и котлеты еще вон жарятся на сковородке, вот там светом. Свет очень плохо мешает. И Мария Олеговна, вон еще про запас себе. Олеговна, куда про запас? В морозилку, да? Морозилку. Морозилку про запас. Детки приедут в гости. Ну да. А все в сборе. У нас поход такой. Прогулка до речки. Не знаю, как получится. Потому что Умка очень это самое. Устает почему-то. Наверное, что-то все равно сердце или что-то. Просто так же она не падает. Приступы не бывает. Сейчас там дойдем до речки и там снимем намордник. Пока в наморднике, пока по дороге идем, там стекляшки валяются, всякие гвозди. Она вот ей что гвоздь проглотить, что конфетку одинаково. Вот пойдем, дорога пройдет через наш мостик. Мария Олеговна. Да. А ты смотри, не душно. Ветерок есть и не душно. Да? Очень хорошо на улице, тепло. Сегодня 20, почти 29, сказали, будет. Вот. Умка. Я чуть-чуть отстану, чтобы на камеру попадали они. Умка на машину. Осторожно, чтобы под машину не бросила. Поводок покороче, когда машина едет. Она только с полу земли что-то и подбирает. Сейчас отпустим, там набегается она.
Она набегается там на лугу. Отпустим, да. Да. По деревне еще такой запах черемухи идет. Потому что черемуха еще все у нас цветет потихоньку. Но заканчивается уже срок. Но можно было бы коляску прикрепить умку и так идти, но я пробовал, она меня в бок чуть боком не перевернула. И решили так. Сняли намордник у умки. Сейчас посмотрим, что она будет кушать. Она пока, видишь, пока не устала. Сейчас быстренько устанет. Дойдем до мостика, устанет. Я не знаю, потому что сегодня праздник, и на лугу там очень много этих, молодежь там на машинах ездят. И не знаю даже, рискнем нет отпустить на поводок. Так хочется, чтобы она побегала вдоволь так. Побегала, чтобы устала. Без поводка, чтобы от души она побегала. Ну, что-то, Маша, думаю, что там это, наверное, машин много, да? И, блин, не очень-то даже и... Ну, посмотрим, если никого не будет, можно отпустить там на некоторое время. Идет умка, деловая колбаса. На всех людей бросается. Ну, почему-то, я не знаю, каждому хочет подойти. Это не есть хорошо, конечно. Вот так и идем. Так, включимся уже у реки потом. У мостика еще включимся, если возможность будет. А если нет, то у реки. Физкультурный день сегодня у нас. Вот такие. Вот так и едем. Уже к мостику подъезжаем. Я уже, ребята, на озере. И вон какая красота. Лебеди у нас. 3 штуки. Но 4 где-то должно быть еще один. Кормятся. У меня зум больше не приближает, и опять ветер навстречу как раз. Но я поснимаю все равно. Вот такая красота. Лебеди. Это дикие лебеди. Задержались почему-то здесь. Он кормится спокойно. 4 где-то, но он, наверное, затерялся где-то. Мужики сказали, что 4 живут. Они отошли от дороги вглубь озера. Озеро проехали, она умка, блин, сразу в воду залезла в озере. Вот такая грязная, блин, чешет и чешет. И как и предполагали, машина за машиной по этой дороге едут. И, хотя поле такое и большое, но отпускать боимся, потому что она будет... Я не знаю, мы сможем, нет, Маша, поймать ее, если отпустим. Маша вот боится отпустить вообще. Может, все так отпустим на некоторое время? Думаешь, не сможем поймать? Маша ни в какую не хочет. Уже свернули дорогу тут. Ну, как обычно, ветер. Очень сильный ветер. Ну, мне снимать. Уже кто-то здесь свалку организовал, блин. Вот не делают свалку как бы нормальную для этих отходов, биоотходов. И потом люди вот импровизированно все делают сами. Вот такая импровизированная свалка. Нехорошо, правда, некрасиво.
Ладно, мы к речке. А? Ходи, светись. Вот такие цветочки на лугу. Как называется, Маша? Анютины глазки. Анютины глазки, говорит. Синие такие. Красота. Точно знаю, что это Анютины глазки? Я примерно не знаю. Лодка плывет по реке. Что-то быстро она проплыла очень. Умка уже возле реки сидит, смотрит на воду. И еще интересно, но она устала слегка. Он с Машей. Вот Маша кричит, что вот песок есть и есть, есть и есть. А что в этом песке там попадаются? Камни, гвозди, что? Глотает и есть. Я не могу спуститься, до очень берег крутой. У меня есть киноохота поснимать, как там Умка в воде ползает. Что-то не вижу я его вообще. Грязнулька стала. В воде искупалась и потом вся в песке сейчас. Боимся отпустить без поводка. Маша категорически против. Я не знаю потом, что делать. Мне-то хочется. Но сзади ездят машины. Тут дорога не очень близко. Опять пошла в воду. Я не вижу опять. Вот такая речка Нившира. Уже не раз показывал тоже. Устье реки Люмва. Вон там устье. Вот это устье. Речка Люмва впадает в Нивширу. Тоже уже много раз показывал. Вот такая. Птички поют. Тепло на улице. Вон Умка вообще без поводка. Не знаю, как там будет. Вон, видите? Без поводка гуляет. Если убежит, я не знаю. Уже попытка была убежать. Как-то печенье привлекли обратно. Цветы есть. Да, и хочу, вот говорят, многие спрашивают, почему намордники. Видите, что я нашел? Вот во время прогулки, видите, блесна. Блесна с настоящими крючками, вот. Это я нашел сейчас. Здесь, на берегу реки. Вы понимаете? А она это запросто заглотит. О. У нас с Машей еще там фотосессию затеяли. Посмотрим, там с Машей они фотосессию начали. Ну-ка гуляет на прогулке. Машенька снимается на фоне этих цветов с Умкой вместе. Вот так. Сзади речка, на природе. Тучи немножко собираются, правда, но... Ну, следим за Умкой, короче говоря.
Lakunamamızdır, lakunamamızdır. Geçemezsin. Котарен. Вот так и играемся, отпустили. Но гостиниц всегда под рукой. Умка, да? Держи. На. Гостиниц пока под рукой, пускай привыкает. Вот так. Гуляем. Надеюсь, не убежит же, как бы, она ждет. Она ждет этих. А что у тебя там в ухе? Что у тебя там в ухе? Блин. Отобрала гостиницу. Все. Травки всякие кушает сейчас. Придем, ну, на клещ, правда, обработали. Не знаю, там прицепится, нет какой-нибудь. Придем домой, придется на клещ обработать. Ух, на мошкара уже все, меня искусали. Возле тут реки вообще. Да? Иди гуляй, бегай. Бегай, давай гулять. Умка, гулять, гулять. Умка. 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 Давай. Давай сюда. Сейчас с мамой пойдем. Давай. К маме пойдем, скачу, рысью. Да. Умка, как мама сказала, пойдем сразу. Она знает, что мамка угостит. Давай, мамка, угощай нас. Нету? Ну возьми там. Где для умочки угощение? Где? Вот. Она любит вот это погрызть. Все, я не дам больше. Да подожди, что ты? Иди бегай, потом получишь. Иди бегай. Иди. Умку уже опять на поводок, и мы на обратном пути. Мы уже сейчас пойдем домой. Обратно. Нагулялись. Умка набегалась. Устала. Время обеда у нее еще. Маша там цветочки собирает. И пойдем домой уже потом. Маша, что ты делаешь? Цветы собираешь. Полевые цветы. Какая красота. Умка тоже, да? Умка ползает, Мешает? все топчет. Она мешает, топчет, да? А, мошкара. Мошкара везде. Умка все топчет. А что, Умка убежала у тебя? Да, я же отпустила, не могу собрать. Брать не могу. О, она вместе с поводком гуляет. Далеко, ну, с поводком на привязи не отпускай. Прицепится куда-нибудь. А видите, она ртом цветы собирает, Умка. Ну что, пошли? Погуляли, хватит. Умка побегала, тоже хватит. Сейчас пойдем, сегодня она спать будет хорошо, да? Уже немножко успокоилась. А где у нее это? Сумку-то возьми свою. А где у нее это? Намордник. Там? В себе. Че, Умка? Дам я тебе на дорогу вафельку. На, держи. Держи. Вкусняшку. А потом уже дома будем. Сейчас она покушает. Она любит, когда хрустит. Хрустит все. Но устала, да, Маша? Умка устала. Ну ты набегалась. Набегалась, да. Нагулялась. Нагулялась, набегалась. Успокоилась. Ну что, пошли. Что потом? Давай, Умка. Пурье. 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 Не понимает слова пурье, потому что
У нас охотничьи собаки всегда команда была пурья, это вперед. Смысл такой, вперед, я не знаю, как переводится, конечно. Все, мы обратно уже идем. Умка, вперед! Да, мошкара уже, очень много мошкары. Меня искусали всего, ну пускай. Давно уже соскучились по этой мошкаре, наша. Зима у нас 9 месяцев. Да ну, 9 месяцев зимы, где ты мошкару потом увидишь. 1 месяц в году. Все, мы едем. Ой, да, идем, я еду, Маша да Умка идут. Всё, поехали. Ну что, Маша, нормально? Прогулялись, да? Хорошая прогулка получилась. Не знаю, как попадаешь даже или нет. А меня собака Осторожно, осторожно, вон машина. Покороче поводок делай. Вот так и идем. Теперь уже не бежим, да? Устала Умка. Надо бежит. И Маша устала. И... Она бежит. Бежит? Конечно. Домой-то бегом. Да. Рысью. Дергает. Под колеса, главное, не попалась. Мы уже на пирсе, ребята, обратная дорога. И сейчас опять лебеди там. Хочу поснимать. Опять немножко. Ну так, кратковременно. Поели уже, видишь, чистятся они. Ох, ой, какой красавчик. Красавчик. Иван Третий. А ребята четвертого нету. Сказали 4 их, а почему-то их нету 4. Умка там дышит астматическим дыханием. О, какая красота. Дикие лебеди это вообще, для нас вот это редкость, что они вот, например, здесь около деревни стали жить. Это очень, ну как бы, не бывает такого. Прошлый год один лебедь был, у которого пару пострелили, он потом куда-то пропал. А в этом году уже вот июнь тоже, и они здесь еще. Красиво на озере. Никакой рыбалка. Рыбалкой нельзя. И завтра тоже у земли и воды день рождения тоже нельзя трогать. Рыбалки тоже не будет. Не будем ничего делать. Троица, праздник жизни. Это жизнь, это как бы все новое. Все, поснимали на мостике тоже. И сейчас домой уже точно поедем, осторожно. Домой? Да, уже сейчас. Да, домой. Вперед. Домой, вперед. Покупались? Да, нагулялись, покупались, все сделали. Не буксануть за вами. Ребята, я встретил Умку только повзрослевшую. Вон, видите, повзрослевшая Умка. Да? Да не бойся. Отстал немножко от Маши с Умкой и догоняю. Сейчас догоним. Они уже возле дома, наверное. О! Бандит! Ты уже здесь? Умка! Умка, лок! Умка! Лок! О! На месте мы, все. Все, мы дома уже, ребята. После прогулки
друзья, Маша поехала в церковь. У нас, я, как и говорил, вечерняя служба у нас. Вот такая церковь в Нившере. Она новая, храм такой большой. Ну, выглядит солидно очень и красиво. Золотые купола сверкают. На горе стоит почти со всей точки в деревне виден этот храм. Даже не храм, это целый комплекс такой. Вот это дом, если я не ошибаюсь, конечно, это дом батюшки, и там еще как бы гостиница 2 в 1. Дальше вот этот, я не знаю, работает уже или нет, но я так думаю, это такой магазин ритуальных услуг, там все равно без этого никуда. Вот такая церковь. Строил эту церковь, вернее, спонсировал и финансировал уроженец этого села. Ныне сейчас проживает в Латвии, но, видите ли, очень хотелось ему построить на родине, вот, односельчанам такой подарок, и он осуществил свою мечту, и, думаю, многим моим односельчанам это как бы плюс, и для меня в частности. Ну, Маша, как всегда, думает обо мне и решила вот пандус поснимать. Пандус мне вот на камеру он очень понравился. Сам лично еще не заезжал. Я приезжал, когда не было ничего готово. Но я вот смотрю, он вообще не крутой. Без какой-нибудь помощи я запросто сюда могу заехать. Вообще и поворот сделать нормально. Пандус такой, я бы сказал, шикарный пандус. Очень удобный. Надо все равно как-нибудь съездить. Просто я сегодня уже устал и не смог уже сегодня. Маша одна поехала, съездила вернее. Служба закончена, друзья, и Маша возвращается домой, а вечером у нас прогулка в белые ночи. Ну что, у нас, ребята, троица продолжается, выходной такой. И мы идем на прогулку в белые ночи, так сказать. Сегодня прогуляемся по селу, вспомним молодость, как мы гуляли в молодости. Вот так. Светло на улице, как днем. А хотя уже, наверное, 11 час где-то, да? Не знаю. Ну, 10 часов, наверное, есть уже. Вот так. Все, ладно. По пути будем снимать, что и как. Видите, как светло на улице? Вообще светло. Как днем. Как днем. У нас день продолжается. Комары кусаются, комаров много. Да, комаров очень много. Ладно.
Поехали. Пошли. Дай камеру. Холодно тебе, нет, Маша? На улице, Тепло. На улице тепло, да. Ну, застегнусь. Вон наш Бориска там провожает. Бориска, жди нас. Мы вернемся. Прогуляемся. Да, прогуляемся. Ну что, мы идем, прогуливаемся. Вот такая ночь, ну почти день, так сказать. Идем мы вместе с Машей. У Маши камера, снимает она. И поют птички, не знаю, слышно или нет на камеру. Вообще все зелено и очень, ну, так сказать, классно. Каблучки стучат у Марии. Ну чё, давненько мы здесь. А помнишь, мы возвращались с гулянки там, в молодости? Да. Было. Да. Это когда-то время прошло уже. Иногда я в 5 часов утра возвращался, а мама там выходила корову доить, сзади меня до ярки шли, я от Маши шел. Мама ругает, говорит, что так поздно или рано уже, там 5 часов утра. А я бегом быстрее домой. А еще надо успеть летом на луг, на сенокос, так что спать вообще не спали. Вот такие гулянки были. Сейчас только Так- вспоминаем об этом. Да, сейчас только вспоминаем об этом. Катаемся. Вот так. Привет, девушка. Погуляем вместе со мной сегодня, нет? Мы сейчас вышли уже, так что погуляем. Прокатить нас, нет? Я не прочь. Могу и прокатить. Я ведь такой. Я весь буду кружить около вас. Лето. Как будто вообще дорога сегодня только для нас. На Троицу, да? Да. Так и есть. Так как у нас давно такого не было, да? Запах черемухи еще А почему-то вот здесь отцвела она, а вот сегодня куда ходили, там еще есть цветы. Да, запах, потому что был такой приятный запах еще шел. Вообще. Рыбаки идут ночью. Да. Ночные. Да. Я обычно вечером в 8 часов выходил, или 9, наверное, выходил и шел к Маше. Маша по этой дороге. Потом выходили вместе, гуляли. Вот такие ночи, хоть ну, 4 часа. 4 часа утра. Уже 4 солнце, часа утра, солнце да. уже там. Там уже солнце Кстати. высоко, да. 4 часа уже, да. А когда И тогда ведь все здесь гуляли. Не только мы. да, Там молодежи очень много было, а сейчас и городские, Очень и мало. наши нивширские, и все ну, там вместе постоянно сидели. тарахтит. За нами кортеж такой Вот колокольчик. из тарахтилки. Кто-то едет. Какой-то тарахтилка едет. Что, не сядешь ко мне на коленке? Да нет, пока. Если устану. Но на обратной дороге Сейчас я тебя пока на обратной пешочком. дороге буду катать. Ага, сейчас пока. А помнишь? Это еще пешочком мы ходили гулять. А помнишь на мотоцикле? Да. На мотоцикле я учил. Ишь, наверное. Из Планета 5 у меня был очень крутой мотоцикл по те времена. Даже сама Да, за руль садилась. Да, учил Машу за рулем, рулить, управлять. Сам боялся до невозможности. Было время, что перед нами моя подруга, моя одноклассница сломала ногу. Ну да, всякое бывало. Это при то время, да? После этого потом ты меня за руль не садил. Да. После этого сказал, ну нафиг. Лучше сильнее будет. Да, до этого ездила посидеть за рулем, сзади, а да. потом все. Да. Как говорю. У нас сегодня за кадром личный оператор. Личный оператор снимает нас. Да. Друг семьи. Очень нам поспортило.
в этом деле сегодня. Сегодня, да. Вообще. Я весь день думал, очень хочется прогуляться, и чтобы кто-то снимал. И как раз сегодня вообще. Ну, впрочем, и как всегда, наш друг всегда нас выручает. А комаров-то не очень много, ну, кусается, правда, не так, раньше очень много было. И климат другой был потеплее, и еще что-то. Ну, насчет теплоты-то сегодня вроде бы тоже тепло. Вон как выглядит дорога безлюдно. Лето, а там у нас закат сейчас. А раньше тут одни, ну, толпа прошла, девочки, мальчики, опять толпа прошла, а сейчас вот тишина. Мы с Машей и подругой нашей. И все. Пару человек там встретились, и все. Вот так, друзья, выглядит. Ну вот светло же, да? Может, кто живет на севере, там нормально все у них. Ну, понимает, что такое былые ночи. А вот я хочу показать, кто живет вот в ней, вот за этим кругом, где... Вот так выглядит. Светло. Вообще, как днем. И это будет всю ночь. А уже после 12 вообще будет светать. И мы прогуливаемся, друзья, вместе с Машей, держась за руки, вспоминаем свою, ну, так сказать, молодость. Хотя и не очень еще старые, но все равно прошли года и очень много. Вспоминаем, как мы в молодости ходили по этой же дороге, как мы встречались. Вот точно такие же былые ночи были. Ходили, гуляли, встречались. Короче, жили. Ну, на этом наша прогулка закончилась. Это красивая прогулка. Так что ставьте лайки и до следующей встречи. Пока!